Дорогие друзья, я выхожу из редакции журнала «Костер». Там по коридору главный редактор Харлампиев Николай Борисович. Ну, сейчас не буду его отвлекать, потому что он ждет студентов, которые проходили практику. Вот, мы уже поговорили. Значит, сейчас я выйду на улицу и покажу вам, как это выглядит. Вот, собственно, и они. Вот. Адрес редакции. Улица. О, значит, что такое «Костер»? «Костер» — это культовый, ну как культовый, известнейший журнал детский, который выходит до сих пор ежемесячно, то есть держится на плаву уже больше 85 лет. Это происходит. Основатель журнала — это Маршак, известный детский писатель. Сейчас остановимся. Значит,